в нашу новую игруху под названием Slime Rancher. Slime Rancher, вот. Я хочу начать новую игру, но почему-то не так жалко старую. Как думаете, что начнет, новую или старую? Давайте новую. Я даже не знаю, кого себе выбрать. Ничего от этого. Вот игра первая. Давайте я назову ее как-то по-другому. Взял видео. Подтвердить. Такая курочка смешная, смотрите. Пути. Кормяшка слайма его. И он идет принесет ему просто. Прикольно. Буду кормить всех слаймов их любимыми продуктами. Мне так нравится этот типа испуганный. Самый мой любимый слайм в этой игре это вроде фосфорный он называется. Ой, ребята, что мы затупили. Открыла две вкладки сразу. Из этого не могу, что ребята получит. Вот, фух. Все. Вот. Наши новые. Так, ловим этих. Нам типа они сейчас нужны. И сразу будем заниматься кормежкой другого слайма, типа чтобы открыть нам еще пароходы, все такое, неважно. Мне нужно очень много, десяток тысяч. Ну, немного, это 1000 купюру. Блин, я забыла, как он называется, Slime Rancher. Неважно. Вот у нас теперь много слаймов, их 4. Уи! Никуда не убегайте. Буква. Европа. Забираем морковку. Ху-ху, морковка. Я люблю маленькую только морковку. Вот. Я сейчас вам покажу, какой мой любимый слайм. Вот такой, у которого сейчас цена 49. Блин, я забыла, как называется. А, вот это фосфорное, вот это я забыла, как называется. Точненько. Морковь. Срать хотите? Нет? Ну ладно, я пришла попробовать добить. Жри. Типа голодные такие, что ли? Дайте какали ваши. Кончики какие прикольные. Кристаллики. Типа. Ребята, напишите в комментариях, можно ли вот это золотой плод, например, с вот этим смешать. Хочу так посмотреть, как красиво он должен получиться. И дорогой очень, кстати. Очень прям.
Просто я боюсь, если там кто-то из слаймов его сожрет и превратится в какого-то страшилу. И из-за этого я боялась, чтобы у меня он не съел какую вот эту золотую, потому что она дороговатая. Азы ты освоил. Я их уже давно освоила. Уйдите, моя морковь. Хотя бы мне тоже как бы нужно, типа, точно. Я это забыла. Стоп. Морковь. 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 Морковь, моя морковь. Погу-погу фрукт. Погу-погу фрукт. Самый распространенный вкусный фрукт. Крутя. Курочка, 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 курочка. Иди сюда, ко мне такая золотая, это не я. Опа. Опа. Ого, сколько мелочи. Ну ладно, мне как не подохнуть все равно. Погу-погу фрукт, погу-погу погу-фрукт. Все. Думаю, достаточно. Ребят, я вас выкидываю, то что мне не нужны. Очень мало золотых. А пойду лучше котейк соберу. Котейки, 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 котейки. Ура, котейки. Котики, котейки. Пусть придется мясом кормить. О, вот этих фруктами можно будет кормить, ребята. То есть овощами, морковкой. Короче, вот эти лучше. Ой, блин, нет меня. Нет. Все. Я уже буду правильно. Не, ладно. В смысле, где? Ларго слайм. Я вас пока не смогу забрать, потому что у меня нет такого завода хорошего прямо. Курица, я вас спасу. Ой, иди ко мне, курица. Курица, давай. Опа. Все, ребят, я хочу пойти покормить вот этого слайма. Жирного. Жердяй, пошли. Привет, жердяй. Жирок. Привет. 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 О, у тебя вот тут самого есть вкусняха. Что ж ты не подходишь, не ешь ничего. Он какой довольный. Че, открыл рот, чтобы мы тебя кормили, типа? Ну, на, ешь. Че, не хочешь такое кушать? Блин, жалко. Ну, на. Что это за флюиды он издает? Кушай, кушай, ненаглядный. Как ты еще не лопнула, не понимаю. Где мой ключ? Я к тебе еще вернусь. Ненавижу тебя. Ладно, пошлите обратно. Что-то там будем сейчас опять делать, не знаю что. Неважно. Прыгаю, прыгаю. Ну, это не сразу было, когда я скачала эту игру, завести канал. Она такая крутая. Игруха эта. Ой, блин, даже мне нужно, я забыла. Стой, не падай, я тебя прошу. А ты меня не бей. А ты не падай. А ты вообще непонятно. Привет, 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 привет. Пока. Пум. Пум. Пум.
почти морковку на это жердяя вынесла. Блин, где я сейчас морковь возьму? Вот это главный вопрос сейчасшнего времени. Что я сказала? Спасибо. Спасибо. Фосфорный слаймик такой крутой. Но он только живет ночью, к сожалению. А у меня нет пока таких больших денег, которые могут... Блин, я не могу правильно выяснить свою мысль. Даже сейчас я какой-то хрень сказала. Курочка, ты моя ненаглядная, не петуха, к сожалению, для тебя нету. Давайте прям вот тут сделаем участок земли купить. И посадим тут морковь. Морковь, расти. Курочка, ко мне иди. Уи, у нас есть курочка. Жри. Где? Вы что, не голодные, типа? Ешьте. Это для вас все. Ешь. Все. Прям вам вот так подаю. Давай, правильно, молодец, ешь. И ты хороший, ты какой. Блин, ты мне не нужен никогда быть. Все, развлекайтесь. Я пойду сдам на продажу. Вот сколько они мне платят. Тьфу, на тебе. Все, уходим, ребята. Шухер. Нет, не шухер. Блин, что я за хрень несу? А мы не знаем, что ты за хрень несешь. Ну, в общем... Блин, ну хоть чуть-чуть бы подросла. Секунду, ребята. Все, я вернулась, ребята, играем дальше. Блин, ребята, они такие милые, это что хочется сделать скриншотик. Давайте. Скриншот сделаем. Просто милые, прям тихо. Пока не нужно мне, пока не курятника там. Пошли. Ай. Ой, как больно, я не могу. Я вообще сейчас так сильно плачу из-за этого. Хнык. Оп. Погофрог, не падай. Ты мой и только. Ты мой только, Погофрог. Идите от моего Погофрога, хоть вы едите мясо. Испачкаете еще. Вау. Знаете, что будет? Я так этого хочу. В общем, не скоро, через 5 минут. То есть 5 часов. Блин, мне нужны, конечно, ваши кульки. Ну, нет, Погофрог, останься. Ты мне не нужен. Просто буду вот так ходить и собирать их на как кульки. Как это интересно. Ну как назло, что я не могу подобрать. Стоп. Отдайте. Это мое. Оно вам не принадлежит.
Хотя, может, теперь не лежит. Вот, если честно, что у меня за работа? Собирать какашки вот этих слаймов. Жалко, что нельзя их собрать. Может, заплатили бы за них побольше, чем за их какашки слаймов этих. Ребят, может, я, походу, тут работаю уборщиком за эти. Блин, мне нужно новое, типа, ладно, пофиг. Потом соберем эту курицу. Блин, вас и так будет много. Это мое! Это моё морковка. Блин, кого мне еще? Блин, ну все. Ничего больше не видно. А вон этот бегает. Привет. Все, я пошла кормить этого жирного слайма. Долгофруктами и морковкой. Ребята, еще знаете, тут еще один секрет есть сейчас. Вот он. Красавец мой ненаглядный. Путя, прям такой хороший. Блин, мне нужно так. Перу. Тут дорожки случайно туда нету. Ладно, пойду так. Ой, блин, ребята, вот это я в попе. Вот это я в попе. Там такой толстенький. Я не могу, какой большой. Ай-яй-яй-яй. А, это кот. Че, я думала, это я. Ура! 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 Мы сделали это. А там просто... Я понимаю, если бы это был золотой, это всего лишь деньги. Блин, у меня... Все, мы вышли из этой попы. Ребята, уже, наверное, сейчас будет подходить к концу наша серия. Просто в конце серии мы сейчас покормим этого жердяйчика. Ой, блин. Ну что это за люди-то такие? Давай с тобой сейчас пойду вот так вот. И вот так вот сделаю. Как мне присосался своими щупальцами. Ребята, бежим! Мы бежали от беды. Вар. Ну привет, толстячок. Кушай, наедайся. Он же скоро взорвется, ребята. Блин. Только фруктов нету. Кстати, я еще ни разу не проверяла. Грибы можно собрать? Не, нельзя. Все, пошлите, ребята. Из этой попы мира. Как мы отсюда, кстати, выберемся? Я вспомнила, вот так же идти надо. Опа. Уже все подохли. Петух. Это мне! Блин, пошли ребят. О, господи. Ой-ой-ой. Ребята, нет.
встаньте, я к вам не лезу, вы меня не лезьте. Спасите, помогите. Варды наступают, ой, воры наступают. Блин, говорится, это как будто воры какие-то. Вар наступает, вот, вар. Он же вар, типа, да? Блин, это первая серия, которая идет уже 20 минут. Ребята, подходить к концу уже надо. И... Подождите. Так хочу это сделать на видео. Так сильно. Прям вообще не могу. Все. Ну что ж, всем пока, ребята. Ставьте лайки, подписывайтесь, пожалуйста. Я стараюсь снимать это видео. Почаще хочу снимать. Очень часто я хочу снимать видео, но это не будет всегда получаться. Ну, короче, пожалуйста, ставьте лайки. Я без них не проживу. Вау. А если... Блин. Ну что это за люди? Ой, ребята, блин, нет. Ну ладно, всем пока, ребята. С вами была я, Луиза. Ставьте лайк.